В каждом городе есть заставляющие подвывать от ужаса и леденящие кровь городские легенды. Множественные аномалии Самарской Луки, пещера братьев Грева с мертвыми мальчиками, село Бахилово с подземными ходами и ведьминым озером. А сколько привидений шляется по городу, и не сосчитать. Роскошный особняк в стиле раннего модерна. Дом книготорговца Соломона Гринберга, располагающийся по адресу Молодогвардейская 98, Некрасовская 53. Гринберг очень любил лошадей, и у него был свой непокорный конь – ворон. Но еще больше Гринберг любил свою одну из дочерей – Софью. Софья была обычной девушкой, воспитывалась в старых ранних традициях, горячо почитала отца и мать. Гринберг планировал удачно отдать замуж свою дочь, но девушка полюбила простого конюха из деревни Федора. Когда правда вскрылась, то разгневанный отец приказал конюху Федору войти в стойло коня Ворона для того, чтобы почистить, стойло. Молодой конюх не испугался приказа отца девушки и вошел к коню. Конь не отличался хорошим характером, и его избегали все конюхи. Когда Федор вошел к коню, конь гостю не обрадовался, повалил его на землю и начал бить копытом. Федор кричал от ужаса и боли, но никто ему не мог помочь, так как конь слушался только своего хозяина. С тех пор местные жители говорят, что по ночам можно слышать ржание разбушевавшегося коня Ворона и конюха Федора. Работники театра юного зрителя на Самарской 95 начали замечать по вечерам какие-то непонятные тени. Это были две девушки в таких старинных костюмах, которые наплывали на державшегося актера, всматривались в его лицо и также бесшумно быстро растворялись в темноте. Работники театра начали выяснять, что же это были за призраки. Оказалось, что в годы расцвета ресторана «Аквариум», который здесь был до театра, работали две служанки, Эльза и Анастасия. Это был самый дорогой ресторан в городе. Здесь отдыхали только самые известные люди. И вот эти две служанки, Эльза и Анастасия, они до безумства, до беспамяти просто влюбились в одного и того же юношу. Молодой человек не растерялся и закрутил роман сразу с двумя девушками. Когда правда вскрылась, то девушки не смогли пережить такого разочарования и выпили уксуса в подсобке ресторана. Ни полицию, ни похоронную службу вызывать не стали, так как намечалось мероприятие, званый ужин, его не захотели срывать. Дверь в подсобку просто заперли на ключ. Праздник прошел успешно, пышно, люди выпивали, веселились, а за стеной лежали два бездыханных тела милых дам. Потом их тихонько похоронили на заднем дворе этого ресторана. И кто знает, когда сюда приедет теперь уже, по иронии судьбы, еще один театр, только уже кукол. Кто знает, может быть, девушки опять выйдут на прогулку по коридорам театра. Ресторан «Фон Вакана», находящийся по адресу Красноармейская 4, уже пустует несколько лет. И вот почему. Дело в том, что раньше в этом ресторане собирались опять же только известные люди, веселились. И есть такая легенда, которая гласит, что существовал путепровод, по которому пиво с Жигулевского завода сразу поступало в этот ресторан. И тут был любимец местной публики черный кот. Он был пушистый, ласковый, игривый. С ним все любили играть.
работники заведения частенько его подкармливали, и он здесь прижился. Но случилась неприятность. Местные живодеры просто взяли палки и забили котика, а труп подбросили на кухню ресторана, да, под дверь. Конечно же, работники огорчились такой утрате, но не смогли найти виновных в этом. С тех пор ресторан уже давным-давно уехал, а котик остался. Поговаривают, что до сих пор можно встретить этого котика, перебегающего через дорогу, и кто увидит этого черного кота, того начнут преследовать какие-то неудачи, болезни, может быть, даже смерть. И кто знает, может быть, то, что так долго, столько лет уже здесь ничего нету, может быть, это и есть проклятие черного кота. Zombie apocalypse.